Играет в лодке каньон Соло от вольного ветра. Как все знают, на этой лодке стоит система самослива. Но весной, в общем-то, по серьезным порогам имеет место быть медленный сход воды. Поэтому было принято решение ставить на нее еще фартук. Сама компания «Вольный ветер» почему-то, кроме какой-то тряпочки, ничего не предлагает. Но у нас была эта тряпочка. На основе ее мы сшили из более плотной ткани вот такой фартук. Были приклеены по периметру вот такие держалочки пуговицами, так называемыми. Вот. Здесь также присутствует дуга, которая растягивает фартук, соответственно, вот погруженная, когда в ней сидишь. Вот так он затягивается, и, соответственно, эти пуговки сюда вставляются. В принципе, даже одной рукой. Здесь у нас вшитая бочка под фартук. Все эти вещи отдельно продаются. Но в ателье нам ребята сразу серое вот это кольцо установочно также вшили. Периметр у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 таких отверстий для крепления фартука. Ну, в общем, теперь судно, можно сказать, непотопляемое. По-прежнему отлично ведет себя в категорийных порогах и сохраняет управляемость из-за того, что вода не попадает внутрь. Ну, а та, которая попадает, пусть сливается.